Муравьи облепили ворону, но почему она не реагирует? Вороны гораздо более стратегические существа, чем кажется. Когда они заболевают, они не действуют привычными способами. Чтобы выжить, они целенаправленно находят муравейник. Ворона разрывает землю, открывает гнездо, затем расправляет крылья в стороны и замирает. Это не защита, это осознанное поведение. Муравьи, попадая в перья и чувствуя угрозу, выделяют муравьиную кислоту. Эта кислота очищает ворону от вредных микроорганизмов. Когда лечение заканчивается, ворона стряхивает муравьев и спокойно продолжает свой путь. Ни лекарств, ни врачей, только инстинкт.